События 31-летней давности Роза Ганиева помнит хорошо, будто это было вчера. Обычный октябрьский день. Она пришла с работы, забрала сына из школы, решила отвезти домой сестру, которая училась в интернате во Владикавказе. Занятия у них были. Ей еще надо было оставаться, и она сказала, после часа сама домой приедет. Ну так вот, я собрала мальчика, и мне надо было в Беслан, к бабушке. Там вещи, думаю, переодену и сюда к нам домой. Так Роза вместе с сыном приехали к бабушке в Беслан. Там, увидев женщину с ребенком, удивились, как они смогли так легко проехать в соседний город. В целях ее безопасности было решено, что она вернется домой, в Плиево. Но сама она не придала значения происходящему. Казалось, ничего серьезного не происходит. Ты знаешь, что, говорит, там такое происходит в пригородном районе? Война началась между осетинами и ингушами. Я говорю, ты что говоришь? Я говорю, я только оттуда приехала. Не может быть такое, да? Говорит, иди собери мальчика, я тебя, говорит, провожу, говорит, до ГАИ. Оттуда как-нибудь это доберешься. И вот я собралась. Дома ее встретили перепуганные родители и соседи. Тогда уже начала осознавать, происходит что-то нехорошее. Сюда уже юрт ашкачич, я юрт ари. Все соседи, я юрт ар, белхаш, калнах. Цаник и Сада, Нандер, соседи мои были Горчхановы. И они меня увидели с мальчиком, тацу Горчханян, Бири, Нанс, и ну и тут уже, конечно, у меня паника началась, потому что и сестра у меня там осталась. Женщина промаялась всю ночь, плохие мысли не давали покоя, но она уже твердо для себя решила утром отправиться за сестрой. В душе теплилась надежда, ее к себе забрала бабушка. Так и произошло. Обрадованная, она узнала от сестры, что в интернате еще около 20 ингушских детей, которых не смогли забрать родные. И младшая сестра Розы дала им слово, что не оставит их на произвол судьбы. Если получится, я говорю, через Беслан эти детей бы вывезла. Я вот так пешком прошла, я говорю. И вот где-то уже в 4 часу, пока мы там решали, она с нами согласилась до железнодорожного вокзала в Владикавказе. Она пошла, чтобы узнать, есть электричка или нету. Йохаен, няк их тапила на 3-м километре, взорвали, говорит, короче, электричек не будет. И мы развернулись опять в интернат. Тогда, признается Роза, она не до конца осознавала творившийся ужас. Действовала на адреналине. Детей нужно было спасать немедля. И вот директор, преподаватель Шабяка, убежишь. Ну, там уже их с утра начали из нацгвардии приходить директоры, уже спрашивают, интересуются. Знаете, что ингушские дети там были? Сделали справку, что дети детдомовские, дагестанцы, что я сопровождающая, детей вывожу я. Расписаться заставлю в 3 экземплярах. Решено было отправиться в Ингушетию тем же путем, которым приехала Роза, но там их уже не пропустили. Доехали на Зильге туда, на территорию есть, с границы Ингушетии, поближе. Если арвали, гаш арба биган. Ничего не получилось. Только заложников меняют. Единственный там вариант был, я уже оставалась, если бы успели, я им сказала, если успеем, на электричку с прохладной, тоже нейтральная сторона же была, ни Осетия, ни Ингушетия. Если получится хотя бы туда с детьми выехать. Роза с детьми буквально успела заскочить в последний вагон электрички. До отправки оставалось 5 минут. До Прохладного там тоже помогли мне хорошо на вокзале. Сделали льготные билеты детям, этот бронированный поезд. Распределив детей в вагоне, Роза немного успокоилась, но их ждал неприятный сюрприз. Поезд тронулся из Прохладного и остановился под Моздоком. Бандиты искали ингушских детей, но благо в вагон никто не смог пробраться. Почти в 4 утра Роза с детьми доехали до Грозного. Там женщина стала искать помощь у бывшего сослуживца отца Алу Алханова, который тогда работал в линейной милиции города. Линейная милиция, телефон, мне связаться надо с и вот я с ним связалась, поговорила по телефону, что Беслан, я хазвузу, мол, если машина хами ездит, все, только до утра дотерпите. Судьбу многих спасенных детей Роза знает. Они давно выросли, обзавелись собственными семьями и не считает свой поступок геройским. Говорит, что так поступил бы каждый на ее месте, у кого есть хоть капля сочувствия и сострадания к другим. Просто иногда вспоминаешь, думаешь, что бы случилось, что ждало этих детей, если бы могло быть иначе. Вот эти начальные классы, дети, может быть, Тамара Хшагульгова, Султан Магушков, Новости 24.